Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодняшнее стихотворение называется «Дочка». Ухожу навечно, ухожу, оставляю ее любовь свою. Подрастешь, малышка, подрастешь, поймешь, почему меня в дом этот не вернешь. Встретились мы у истока дня, счастье появилось у меня. Бурная моя молодость была, а вокруг весна ковры ткала. В окружении счастья и цветов мы сказали очень много слов. И в минуту ту в сказочном саду между нами вспыхнула любовь. Были мы счастливыми вдвоем солнечным апрельским теплым днем. Только впереди юности среди грянул гром, и вдруг пошли дожди. Пусть теперь мы, дочка, не с тобой, помнит о тебе отец родной. Часто очень я вижу в снах тебя, доченька любимая моя. Спасибо!